Всем привет, мои дорогие подписчики, с вами канал Волчонок. И в этом ролике я опять пойду на свою базу. И у нас тут сильный ветер. Пойду я, конечно же, с моей любимой собачкой Мушкой. Вот. Нифига себе ветрище, конечно, да, Муха? Бежим, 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 бежим вместе с Мухой. Бежим опять. Бежим, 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 бежим. Муха! Теперь мы не бежим, а идем. Вот так вот. Кстати, те самые грабли, наверное, кто-то забрал. Потому что мы их все в прошлый раз не нашли. Это видео уже подходит к концу, поэтому я уже побыстрее побегу. Я быстрее Мухи! Ура! Правда ветер, но... Ой, ничего страшного. Боимся. Все отлично с базой. Все нормально.